О, бля, пиздец. Сука, сука! Стукнул, да? Конечно. Твою мать! Нихера себе, смотрите, слева. Ой! Блин. Капец. Сейчас он получит. 没有，其实多困难。那我之前也听过一种说法，很多人他都是第一次当爸妈，那又考虑到说不打不成器，所以呢，在教养分寸部分可能拿捏的不是很好。另外一种层面咯，爸爸妈妈有教，只是教太过分了，就是这两个孩子已经成年啦，这整个案件当中，是不是父母道歉就可以了事了？Дворец Касса Росана. К рассвету все теле- и радиостанции уже будут транслировать военные марши, а утром ведут... мужик идет пешком, тихо! Пиздец. 念说，但是我们真的就是不会教小孩，就是跟我们以前。Ой, кто сзади, а? Твою мать, а? Блять, пиздец. Ебанулся совсем, блять. А чё, куда? Совсем ебанулся, блять.
Блин, идиотный движок, господи. Ой, ё-моё, вот придурки. Идиоты. Куда он покатился? Давай назад сдавай. Козел, давай назад сдавай. Назад давай. Не пускайте меня. Пусть назад сдавай. Назад давай. Назад сдавай. Назад сдавай, ты на встречную залез. Назад давай едь. Не дам я тебе проехать, назад сдавай.